Вы писали в комментариях по поводу подрезки столешницы, то есть, что я ее здесь упиливал на угол, чтобы ее поставить, чтобы она у меня была здесь за подлицо со столешницей. Вы писали, что у меня будет фасад по лицу столешницы уходить куда-то. Посмотрите внимательно, как идет фасад у нас ровненько за подлицо со столешницей. То есть столешница выходит за фасад буквально на 5 миллиметров, это максимум по всей плоскости. Так же, как и по этой стороне. У нас лицо кухни установлено ровно по миллиметрам. Поэтому вы можете писать что угодно.